Всем здорово, с вами я, Лайфкод, и сегодня мы попробуем без модов сделать настоящий костер и палатку. Спасибо, кстати, вам за 10 подписчиков. Следующая моя цель, вы поняли, а именно 20 подписчиков. Но мы начинаем. Итак, для этого мы устанавливаем время. И берем вот столечко палочек. Вот столько. Ставим вот это вот сюда. Это вот сюда. Так, подождите. Что за... Ребята, тоже сталкивались с таким багом, то что вы хватаетесь за один предмет, а он почему-то хватается за другой. У меня этот баг очень часто происходит. Кстати, ребят, я это записываю уже второй раз. Первый раз была неудача, но и да ладно. Так, вот мы ставим. Теперь здесь мы фризим вот эти вот железные уже палочки. Так, вот их ставим. И здесь ровным счетом точно так же ставим. Давай вот так вот. Фризим и ставим. Понимаем еще на один ряд. Теперь мы здесь с помощью бочки делаем вот такую вот штуку. А вот здесь у нас уже будут сиденья. Типа это ступенька. Угу, вот так вот еще и еще один. Теперь мы берем пушку, которая с огнем отпускает из себя. Фризим ее и заставляем бесконечно гореть, чтобы она бесконечно делала огонь. И так его начинается. Вот так вот начинается. Не, это слишком много. Это надо вычислить дистанцию. Вы меня, наверное, не слышите, но огонь очень сильно хуйня. Теперь мы ловим сюда арбузик. И теперь сюда пускаем канаты. Тросы, так сказать. Мы ставим человечка. Ай, больно в ноге. Мы ставим человечка. Давай. Вещество, давай. Давай. Пойдет. Так. Замедляем время. И надо идти вот сюда и взять биту. Но это у нас будет типа как шампура. Вот так вот. Огонь, то есть, делается. Доски начинают разваливаться, а арбузик мешает его. Все, он сварился, так сказать, так. Только давайте вы засадим сюда арбузик. И все, арбуз у нас сварился. И походу у нас бита сварилась. Ой, все загорелось, ну ладно. Хотя бы можно пожрать, давай, жри. Офигенно, давай, жри. Сожрали, все, вкусно. Очень вкусно. Загорелось! Ну, вроде потушили, и теперь ложим сюда эту биту, так сказать. Биту. Ну и все, можем уходить. Мы типа ушли. А утром можно снова зажечь костер. Ну ладно, теперь давайте мы попробуем сделать палатку. Говорю, что палатка будет не очень, но мы замедляем время. И делаем примерно вот такую вот конструкцию. Когда человечек нету, мы вот так вот все это оставляем. Что я сделаю палатку. Фризим.
Когда человечков нету, вот оставляем вот таким вот образом. Когда человечки заходят, надо вот так вот дезактивировать их, и они будут прозрачные. И все, теперь можно заходить как угодно. Чё? Здесь я сейчас... Ну да. Теперь мы их садим. Вот так вот. Блин. Ой, его что-то это прибили. Ну ладно. Давай, ложись туда. Блин, вспомнил перевал Дятлова. Кто тоже помнит, жмите лайк. И он мы сейчас туда запустим. Чуваков. Всю главную троицу. Кстати, ребята, у меня еще может сегодня или завтра выйти теория, почему же есть секретные персонажи в Melon Playground. Почему бы их просто не добавить. Ну, а теперь мы их активируем, и они теперь непрозрачные. Они теперь непрозрачные, и все. Теперь они здесь. Это я сделал без модов, вот как на моем телефоне. Из-за того, что мой телефон, там у него какая-то защита стоит против каких-то файлов. И у меня не получается скачать моды. Поэтому приходится выкручиваться самому. А что так лагает? Ну ладно, давайте уже заканчивать. Но перед концом видео я хочу сказать, что, так сказать, подпишитесь на Алекса Мелона, вроде его так зовут, и на Мизафу. Если бы не они, я бы никогда бы и не узнала о игре Melon Playground. Огромное спасибо вам, тебе, Алекс Мелон, и Мизафе. С вами был я, Лайфкод. Всем пока-пока!